С самого начала вы так высоко подняли планку. Нехай другие теперь стараются. Молодцы. Я уже вижу, что вы все расслабились после первого эфира. Теперь у нас будет песня посложнее. Поэтому давайте начинать. Класс где вы были? Раз, два, три. В спальне спальник Там, наверное, интереснее, чем с нами. Там есть еда. Окей, ладно, давайте проверим партии, например, теноровой партии. Я не, не могу петь сейчас. Почему? Потому что у меня рот не открывается. Все работают, поют партии, а ты работать не хочешь, получается. Ну, назовем это так. Хорошо. Тогда садись, отдыхай. Я думал, тогда иди поешь. Иди поешь. Да, можно? Да, без проблем. Спасибо. И друга возьми с собой, чтобы не скучно было. Для меня самое ужасное, когда человек пренебрегает музыкант музыкой. Для меня это оскорбление. Мне показалось, что у Паши катушки сорвало. Это уже после эфира. Может быть, они почувствовали звездность какую-то, как-то превознесли себя. Они пошутили вообще или это? Я могу нет, я это... мы... мы сами не поняли. Я, если не поем, у меня все. Мало того, что у меня нервы зашкаливают, у меня психическое состояние вот такое вот. Я расшатываюсь весь. А тут еще и просят меня спеть. Хотелось такие моменты Просто опустити руки. Но я цього не зробила. Злата вирішила вчинити як мудрий наставник: не кричати на хлопців, а спокійно показати їм, хто тут головний. То, що злата з'явилася з цими з коробками спіцею, це було дуже нежливо. Я, чесно, прийняла це одразу на свій рахунок. Я вирішила поговорить серьезно с ребятами, не только с Пашей и с Лешей, а вообще со всем хором. Мы здесь все собрались для общего результата. Я хочу, чтобы вы действительно относились ответственно ко всему. Если работать мы настроены, значит, мы настроены работать. Нам немного с Пашей стало неудобно. Человек так этому всему отдается, так переживает. Ну, а теперь хочу вас угостить, чтобы вы больше не голодали. Она грамотный руководитель. Злата, мы хотели бы извиниться перед тобой за тот момент, когда мы мы еще, наверное, не как бы не совсем понимали, что и как Той происходит ответственности, которая а, на да. нас <как> вас, <как> вас, вас Я заметила, что они чувствуют в себе вину, поэтому это растопило лед моей души. <как> все бывает. Еще. Главное, чтобы мы работали все вместе. Окей. И мы готовы. Мы да. готовы. За такого тренера, за такого человека, в первую очередь, мы пойдем на все. За него горы с вами. Хор Златый Огневич. Донецк. No one seems to hear a thing Do you know that there's still a chance for you? Донецк и Злата Огневич. Девяться далее у шоу «Битва Хурю». Скандал между наставником и суддею. сильным всегда немножко завидуют навіть турецький можуть просто турецький побоявся конкуренції. Особиста драма на заваді виступу харківського хору. Я віжу ні себе. Та несподіваний вирок суддів хору із Донецька. Попереду найцікавіше. Це битва хорів. Саме зараз вирішується доля донецького хору. Яке враження справив на суддів їхній виступ? Зрада, ти задоволена? Чи був момент, де перехвилювались? Тільки відверто. У нас була одна проблема. Яка У нас просто перед виступленням один мальчик дуже довго не мог знайти рубашку. І коли ми вийшли на сцену, ми поняли, Вот вона. Міхаїл. <плес> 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 Ваши впечатления от всего, что вы сейчас увидели? Хорошая такая бродвейская традиция в хореографии наблюдается, такая правильная, качественная. Мы не полезли в тяжелые аранжировочно многоголосные формы, которые невозможно спеть, и поэтому у вас это получается очень прилично. Молодцы. Золотой. Нина Матропаева. такая коллективная радость, а вы надо я туди. Ансамбльовуйся, це а це дуже важливо. Мені подобається таке звучання, структура такого звучання, і спасибі за щирість Чудово! Анатолій. Я взагалі дуже складом у становищі. Слухайте, що ви робите? Я збирався вам ставити десятку. Ви мене звинуватили у крадіжці вашої сорочки. І що зараз я поставлю десятку, значить, ви виправдовуйся, підлизуєтеся. І, і що вам ставити одиницю? Чи що а ну, з вами? Феєрверк він був абсолютно зайвий, бо перед тим я бачив надзвичайно потужніший і набагато цінніший, як для мене, феєрверк емоцій і усмішок на ваших обличчях. Це для мене найцінніше то все хімія. А ось це це неможливо відтворити. Це якась це хімія зовсім іншого штибу. Вона зовсім іншого рівня. Вона працює, вона на мене подіяла. А сорочка тут ні при чому. Ну вона може й поділа, але сорочку краще віддати. Від слів до дела. Анатолий Ярема, десять, десять баллов. Нина Матвиенко. 9. девять баллов. Михаил Турецкий. 9. девять баллов. Донецк, Вітаємо вас. Спасибо вам, Злата. Браво.